Сотни пакетов с кровью, шприцы, таблетки, тюремные сроки, конец карьеры и даже смерть. Сегодняшнее наше видео о допинге. Все хотят побеждать, велогонщики в том числе. Мечтая о желтой майке Тур де Франс, розовой майке Джиро де Италия, ну или радужной майке чемпиона мира, молодые гонщики крутят педали по 6 часов подряд, чтобы в тот самый день сбросить с колеса всех своих соперников и праздновать победу. Но не всем хватает выдержки для упорных тренировок, и некоторые спортсмены хотят получить желаемый результат как можно быстрее. В итоге кто-то становится победителем, а кто-то проигрывает в этой сложной борьбе. Наше сегодняшнее видео о допинге в велоспорте, о том методе, к которому чаще всего прибегают спортсмены для того, чтобы достичь более высоких результатов. Сразу отметим, что наркотики и применение медицинских препаратов без назначения врача – это очень опасно. Не рискуйте своим здоровьем, мы против этого. Итак, всем привет, я Сергей Бодяк, вы на канале VeloFM Group, и это наш новый выпуск историй велоспорта. Допинг в велоспорте – это очень глубокая тема, говорить о которой мы сможем с вами очень долго. Мы рассмотрим самые яркие страницы, чтобы показать, как обман и слепая погоня за высокими результатами может разрушить жизнь спортсмена. В предыдущих видео про историю Тур де Франс, мы уже рассказывали, каким способом прибегали гонщики, чтобы быть способными преодолеть нечеловечески огромные и тяжелые этапы Гран-тура. На заре велоспорта гонщики употребляли все, что только могли найти и достать. Это никак не регламентировалось и не контролировалось до определенных событий. Один из первых самых громких случаев касательно велоспорта произошел на Олимпийских играх в Риме в 1960 году. Именно после этого случая на Олимпийских играх начали проводить допинг-тесты. Rome welcomes the Summer Games of the 17th Olympiad. Edoardo Mangiarotti, schermidore 5 volte campione olimpionico, è l'alfiere della squadra italiana, che chiude la parata come nazione ospitante. В 60-м году во время командной велогонки на Олимпийских играх погиб датчанин Кнут Энемарк Йенсен. Во время соревнований стояла невероятная жара. На дистанции 100-километровой командной гонки сокомандник Кнуда Йенсена почувствовал себя плохо и вынужден был сойти. Остальным участникам команды ничего не оставалось, кроме как финишировать втроем. Чуть ближе к финишу плохо себя чувствовать стал и Кнут Йенсен. Его сокомандники встали по бокам, придерживая его за локти, хотели втроем финишировать на этой дистанции. Но это не помогло, Кнуду стало еще хуже, он потерял контроль над велосипедом, в итоге упал и очень сильно ударился головой. В жаркой душной палатке медиков врачи 2 часа сражались за жизнь датчанина, пытались привести его в чувство, но их попытки не завершились успехом. Датчанин умер. Его смерть сразу же стала обрастать различными слухами. Многие говорили о том, что для того, чтобы показать лучший результат на гонке, он употреблял некие вещества. В частности, говорили об амфетаминах. Но результаты экспертизы получили лишь родственники Кнуда, а нам с вами осталась только история, обросшая слухами. Этот случай стал толчком для борьбы с допингом в мировом спорте. И уже через 4 года на Олимпийских играх в Токио был проведен первый антидопинговый контроль. Следующий случай произошел с звездой британского велоспорта того же времени. Перенесемся в 1967 год. Том Симпсон – успешный британский велосипедист. К 1967 году в свои 29 лет Том уже успел собрать внушительный список серьезных побед. Милан-Сан Ремо, Тур Фландрии, Джиро ди Ломбардия, чемпион мира в 1965 году в групповой гонке. Но заветный Тур де Франс все не поддавался британцу. 13 – мое счастливое число. Моя дочь родилась в пятницу 13-го, моя жена тоже родилась 13 числа. Может быть, 13-й этап 13 числа принесет мне удачу, говорил Том Симпсон накануне. В тот день гонщикам во время этапа предстоял подъем на Мон-Вонту. Стоял очень жаркий день. Том Симпсон находился в группе, которая догоняла лидеров. Ceux de Mouniaini, 5e du Tour de France l'année dernière et meilleur coéquipier de Philippe Chetty-Mondi va reprendre sa place aux côtés des... Non, c'est Lucien Aymar. C'est Lucien Aymar avec le Thor. Que nous avons une compression des effectifs, un regroupement qui devrait nous donner 7 hommes en tête. В эти годы гонщикам было запрещено брать продовольствие из техничек, так как считалось, что они могут воспользоваться этим для того, чтобы проехать, держась за машину. Поэтому гонщики пополняли запасы воды и еды в придорожных кафе. Кстати, сегодня
Питаться из машин можно и брать еду и воду. И питание во время велогонок сегодня является одной очень важной составляющей не только успешного завершения гонки, но и победы. Science in Sport – британская компания, которая производит одно из лучших спортивных питаний в мире. Питание Science in Sport, кстати, одобрено ВАДА и не содержит запрещенных веществ. То есть вы можете смело употреблять продукты СИС, не переживая о том, что вы съели, если вам надо после этого идти на допинг-тест. Компания VLFM Group является официальным дистрибьютором продукции СИС в Украине. Поэтому если вам нужно питание на гонку, питание для восстановления, витамины, минералы, все подряд вы можете найти у партнеров компании VLFM Group, как всегда, по ссылке в описании. Продолжаем наше видео. Очень тяжелый этап в сочетании с жаркой погодой сделали свое дело. Гонщик был серьезно обезвожен. Как говорили очевидцы, в тот день Том в одном из придорожных кафе выпил из бутылки коньяк или бренди, что в принципе было ему не свойственно, и продолжил гонку. На фото Тома Симпсона, которое впоследствии в этот день попало во все газеты, очень четко видно сильно впалые щеки, стеклянные глаза и пустой взгляд. За несколько километров до вершины Монвонту он упал с велосипеда. Механику британской команды он сказал поднять его и посадить на велосипед. Те, кто были рядом, из лучших побуждений подняли Тома, посадили на велосипед и растолкали вперед в подъем. Еще сотни метров зигзагом по подъему, и Том снова падает с велосипеда. Сил у него не осталось совершенно. Он впал в кому, врачи на месте пытались оказать ему помощь, а вертолет доставил его в ближайшую больницу. Из больницы сообщили, что Том Симпсон умер. В карманах Тома Симпсона были найдены 3 тюбика, 2 из которых были уже пустые. В том, который остался заполненным, находились препараты, которые в то время были запрещены к употреблению на территории Франции. А анализ крови показал наличие алкоголя и наркотических веществ. Доза была не смертельна для организма гонщика, но этого было вполне достаточно для того, чтобы Том смог проигнорировать сигналы организма и довести себя до предела, до полного истощения. Его сердце остановилось из-за полного обезвоживания и очень высокой температуры. Именно этот случай обозначил проблему веществ, которые используют гонщики для достижения более высоких результатов. С тех пор допинг в велоспорте не исчез, а лишь менялся в соответствии с веяниями времени. Если во времена Тома Симпсона тема допинга в пелотоне не была табуирована и гонщики спокойно общались между собой о том, кто к чему прибегает, то в настоящее время допинг – это выбор лично каждого. И в лучшем случае утечка этой информации может привести к скандалу, а то и к завершению карьеры спортсмена. В наших видео мы уже рассказывали историю Лэнса Армстронга, Яна Ульриха и Марко Пантани. Их карьеры заканчивались вперемешку с допинг-скандалами. Не менее громким случаем стало так называемое дело Фестины. На Тур де Франс 1998 года разыгрался нешуточный скандал. Overall, the race covers almost 4,000 kilometers, joining the opposite. He looked ready and fit for battle. Exactly the same as Miguel Indurain was over the last few years. Even on the road. In fact, Race Radio Phil confirming it is this afternoon for the US Postal Service, who really have come to this Tour de France with ambitions this year. To get across the gap, but it's not going to happen. But Pantani has opened the gaps because Ulrich could not respond after setting the pace like that. Superbly again, one bad day. Still the crowd still turning out in them. And it looks like a full stage win for Steels. Top 3, well, they all... 8 июля на границе Франции и Бельгии был задержан один из работников команды Фестина. У него в машине было обнаружено большое количество препаратов, которые в то время использовали велогонщики как допинг, но это было запрещено. Это привлекло внимание полиции, они провели обыски на базах и офисах команды. В итоге врачи и менеджеры, которые были ответственны за эти дела, были взяты под стражу. А гонщиков команды тут же забрали с гонки и отправили в больницу для сбора анализов. Далее полиция выяснила, что в команде имело место быть систематическое употребление допинга гонщиками. Директор Тур де Франс Жан-Мари Леблан снял команду с тура, а анализы, которые были взяты у гонщиков, вскоре подтвердили наличие запрещенных веществ в крови у спортсменов. Многие гонщики пелотона выразили поддержку гонщикам Фестины и протестовали против того, что
с гонщиками обращаются как с преступниками. А команды Бонесто и Team Once поддержали заявление тогдашнего президента МОК Хуан Антонио Самаранча о том, что препараты, которые улучшают спортивные результаты, должны быть легализированы. Сегодня контроль препаратов, которые употребляют спортсмены для повышения своих результатов, еще жестче. И таких скандалов мы уже давненько не слышали. Но тем не менее, периодически некоторые гонщики получают свои сроки дисквалификации. Операция Пуэрто. Название дела, которое началось в 2006 году. В мае 2006 года у испанского врача Эуфеманио Фуэнтеса были изъяты около 200 пакетов с кровью, которые были подписаны закодированными имидами, и большое количество различных препаратов. На суде одним из свидетелей был американский гонщик Тайлер Хамильтон, который в своей книге доктора Фуэнтеса назвал универсальным магазином допинга. Также Тайлер Хамильтон был тем человеком, который открыто заявлял о том, что Лэнс Армстронг употребляет допинг. He was using EPO in the Tour de France in 1999. Correct. You saw Lance Armstrong inject EPO. Yeah, like we all did. Like I did many times. Разбирательство шло долго, гонщики, которых обвиняли, говорили, что это все ложь, отнекивались и продолжали участвовать в гонках. В итоге идентифицировать смогли более 50 гонщиков, а виновными признали всего 6. Среди тех, кого обвинили, Ян Ульрих, Иван Басо и Алехандро Вальверде. Эти гонщики отбыли свою дисквалификацию. Также одним из идентифицированных гонщиков был Марко Пантани. Среди идентифицированных гонщиков был Альберто Контадор, но их обвинения только остались обвинениями, и до дисквалификации дело не дошло. Наши видео выходят благодаря компании VeloFM Group. Лучшие товары для велоспорта, начиная от велосипедов, формы и заканчивая питанием и любыми другими мелочами, как очки, например. Вы можете найти у партнеров компании VeloFM Group по ссылке в описании. Переходите и выбирайте то, что вам нужно. Следующая глава – это операция Андерлас. Это расследование в Германии и в Австрии по отношению к немецкому врачу Марку Шмидту. Его обвиняют в нелегальном переливании крови спортсменам для достижения более высоких результатов. Кроме лыжников, в этом деле замешаны много велогонщиков. В том числе и один из самых лучших спринтеров 21 века Алессандро Питаки. После конкретных обвинений гонщиков команды тут же поснимали их с соревнований. Гонщик Штефан Денфиль, спортсмен команды Акваблю на то время, получил 2-летний тюремный срок. Кроме Штефана в этом деле были замешаны гонщики Бахрейн Мерида команды и команды Team Emirates. Также от спортивной деятельности были отстранены люди, которые уже давно завязали с гонками, но продолжали заниматься спортом, но на менеджерских позициях. Как мы увидели по хронологии этих событий, отношение к допингу становится все жестче и все негативнее и негативнее. Если в 60-х, 70-х годах об этом открыто разговаривали в пелотоне, то сегодня гонщик, проваливший допинг-тест, становится изгоем во всем пелотоне. Об этом гонщики быстро забывают, а его результаты аннулируют. Об этом очень ярко говорит недавнее событие. В феврале прошлого года в СМИ появилась информация якобы о связях Алексея Луценко и Якоба Фульсона, гонщиков команды Астана, с известным доктором Микеле Феррари. Эта информация очень быстро разлетелась по всем средствам массовой информации по всему миру, и гонщики не смогли просто так проигнорировать эти слухи или эту информацию. Им пришлось официально заявлять о том, что они никогда, никак, ни при каких обстоятельствах не пересекались с этим человеком. Доктор Феррари известен своей ролью в снабжении спортсменов препаратами для повышения их производительности. Его самым известным клиентом был Лэнс Армстронг. С 2012 года Микеле Феррари пожизненно отстранен от спортивной деятельности, а любые контакты с ним очень быстро портят репутацию и привлекают внимание антидопинговых органов. С рождения велоспорта до сегодняшнего дня отношение к допингу сменилось до крайне негативного. Ни одна команда не захочет сотрудничать с гонщиком, если его репутация сомнительна и подпорчена допинговыми скандалами. Сегодня допинг в велоспорте – это риск потерять все в один момент. Победы на гонках, на этапах многодневок, на гранд-турах, чемпионства на мировых соревнованиях – это все может исчезнуть в один момент.
И в истории велоспорта рядом с именем гонщика будет написано «Великий обманщик». Мы в видео рассказали самые интересные, самые показательные истории. Если вы знаете какие-то другие интересные истории о допинге в велоспорте, пишите об этом в комментариях. Не забывайте ставить лайки этому видео, делиться им с друзьями и, как всегда, пишите, о чем будет наш следующий выпуск. Пока! Спасибо за просмотр. Напоминаем, все бренды, представляемые Velo FM Group, вы можете приобрести у наших партнеров по ссылке в описании. Также вы можете стать партнером Velo FM Group, заполнив анкету на сайте. С нами ваше хобби будет приносить не только удовольствие, но и доход. Увидимся на любимых дорогах Украины. Пока!